Всем привет, меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. Кто не знает, мы приехали в командировку Ашмяна, строим здесь резной камин. Это мой напарник Эдик. Вот. Такой у нас получается, ребят, камин, мы его сделали за 6 дней. Сегодня понедельник, продолжаем и дальше строительство. Уже подготовили пару кирпичей на зуб, это на первый ряд. Сейчас мы будем размечать кирпичи сюда на перемычку. Будем перемычку сажать на шпильку. И заодно уже будем подготовлять также такие же самые кирпичи. Вот на эту перемычку. А за окном идет снег. Зима никак не хочет отступать и отдавать уже права весне. Вот видите, снежок идет. Ну, а нам, ребята, в принципе, снег это и почем мы продолжаем дальше нашу работу. Что с этого будет, смотрите и комментируйте. Все. Видите, ребята, прошло буквально где-то полчаса, да, Эдик? Вот, уже видите, уже немножко первое схватывание уже прошло. Эдик еще немножко ее заполировал. Тут мы уже оставили. Ладно, пусть так и будет. Вот. Все, она такая гладкая, ровная. Вот, и сейчас уже будет укладывать. Мы здесь подняли на 2 сантиметра, чтобы нам уже двумя рядами плашки выйти в ноль с перемычкой. И чтобы она здесь не торчала. Вот так вот где-то получается. Вот мы так немножко, конечно, ребят, немножко грязно, но это процесс работы. Мы же не можем для каждого кадра отдельно все мыть и показывать. Вот как есть. Давай, Эдик, я ему сейчас помогу. Возьмите так, чтобы ее сразу положить. Видите, он спокойно держит, как болванку. Раз так. Все, засохло уже. Видите, все, она уже держится спокойно. Хватайся здесь. Все, держи. Все, Эдик держит. Опускает. Так. Майна. Так. Чиш. Так. Так, все. Майна, Вира. Так. Как там? Нормально все? У тебя мало там? Так, у меня 2 сантиметра. У тебя? 3. Ну, 2,5. 2,5 нормально. Все, ребят, видите? О, немножко съехал назад. О. Все, и Эдик еще немножко туда поравняй. Давай еще. Ну все, хватит. Все, ребят. Вот видите, все, готовая перемычка. Никакого железа. И заодно зубик сделали отбой. Сейчас еще ряд кирпичика сюда положим. Все, и красиво так раз будет зализывать и уходить в трубу. То, что железо может тоже класть, но я думаю, что лучше так делать. Так как есть и хорошие материалы, шпильки, которые и позволяют это сделать. Все. Урала спрашивали с севера, что у нас в феврале зимы нет. Смотрите, сейчас у нас март, 11 марта, как у нас заметает снег. Видите как? Метет. О, смотрите как. И зима настала. Настоящая зима. О. Ну, я говорил, что смотрите за роликами, потому что у нас будет тоже здесь зима, как обычно в марте. В феврале было тепло, вот, а уже зима уже сбрасывает свои последние снежные балласты, отгружается, так сказать, по полной. Ну все. Ребята, сегодня среда. Мы уже вчера сжигали камин. Сегодня разожгли по второму разу. Вчера к нам приезжал коллега с Монголии, мы сняли какой-то отдельный ролик, где-то на 30 минут. Я думаю, что он будет интересно, он будет выше этого ролика. Вот. Если интересно, заходите, смотрите. Типа, здравствуйте. Вот. Ну, что тебе вчера общение с коллегой понравилось?
Понравилось, ну, А что не почерпнул такого интересного, нового? почему нового? Ну, русская То, такая что здесь печь. печники тоже есть в Маргонии. И это хорошо и радует, что и на этой Броднической земле есть люди. Печники, Да, да. печники. И, которые местами и продвигают это и печное дело, и выходят с нами на контакт. Это ребята многого стоят. Ну а мы, ребят, продолжаем дальше нашу работу. Мы вот вчера доделали уже первую часть трубы, потом уже дойдем внешними стенами, положим сюда уголки, перекроется все с красного кирпича, вот, и дальше уже обложим все это дело базальтовым картоном фольгированным, чтобы эта труба не нагревалась, и заложим красным кирпичом. Так как у нас гильзы нету, вот, мы уже сделали все с огнеупорного. Сейчас я буду делать уже перемычку с клеем. Вот. Мы здесь сделали отверстие, за штрабу под шпильку. Вчера немножко повозили с этим кирпичом. Вот тут видно, еще остались слитки нашей кирпичной хазни. Буду клеить на ХМ, тоже клею. Ну и также на глину вот эти плоскости кирпичей и на глину, заднюю часть на ХМ. Уже было заармировано и надежно. Сейчас надо наколотить глину. Немножко у нас такой бардачок здесь, так как мало здесь у нас места. Вот. Мы немножко приоткрыли форточку еле-еле на микропроекторе. Вот видите, даже вот, ребята, чуть-чуть капельку. И там то же самое. Вот. Решили с клиентом, что мы здесь пробьем отверстие. Вот. И есть гофра. Выведем гофрой в короб. Вот, он уже, получается, с ванной и заглушит вытяжку и пробьет ее уже отдельно на кухню, чтобы уже камин при растопке спокойно брал сюда воздух и не приходилось открывать окна. Ну, как видно, все работает. Немножко огонь потрескает. Когда же будем сжигать, уже чуть попозже откроем дверцу с местами, когда поставим, сделаем ее. Вот. Потихоньку горит. Ну, приятно, ребята, около камина. Пока еще камин не обложен, вот, как видите, но потрескивает. Видите, как он стреляет, и что надо обязательно даже для пожара безопасности дверцы, потому что вы не знаете, какие вы там принести дрова, или береза, или ель, которая чаще всего стреляет. Вот. Здесь и прострел может произойти на 1–1,5 метра. У вас рядом ковер, и может ковер загореться, если у вас нет рядом, и случится пожар. Вот видите, как он стреляет. Вот так тянет, нормально, мне нравится. Видите, как уголек отстрелил, вот, упал. Вот, видите, упал уголек. Но мы продолжаем дальше с этим работать. У нас сегодня опять Костя вчера приезжал к нам коллега из Маргонии, а сегодня приехал к нам сам Денис Бабина, его помощник и второй помощник. Два помощника и главный печник Гродно Денис. Они приехали меня проведать, как проверить, да, правильно ли Дима состроит. Ну и как, справимся? Ну, еще детально все проверим, пока на первый взгляд. Сейчас они с машины принесут все свои приборы, Да. там в лазере и Геодезия, технические лазеры, и датчики. аппараты, да, и будет и проверять здесь геофизику, или я все правильно сделал и с каминным зубом, вот, или соответствует Правильно все с каминным зубом сделано. или все соответствует местным параметрам, ребята. Ну что, смотрим, что из этого получится. А где вы сейчас работаете? Отсюда получается, выезжаешь туда в сторону Минска, еще отсюда 60 километров. Угу. И еще туда, потом километров на 20 в лес. В лес. Ну, где-то километров 70. Угу. А там какой-то хутор? Да. Хутор. Угу, ясно. А сколько это примерно от Гродно? Метров 200. 200, да. Мы чуть
подальше к вам приехали, 323 Да, километра. приехал отжимать чужую территорию. Да, видишь, тут приехала. Пан, вчера приезжали, сегодня приезжали. Так что смотри, сейчас настроим. Да, ребята, все. Фоточка в работе получилась. Отжимаю, ребята, камин. Я не знаю, что делать там. Эдик уже Паковать вещи. Эдик уже не пошел кирпичи. А мы сейчас что-то будем думать, я не знаю. Будем ее топить, или вы уже верите нам на слово, что он все в порядке? Да, ну, есть пару дровишек. А есть у вас спички? Ну давай, ты можешь вот есть 3 полена вот туда положить. Давайте, ребята, сейчас Денис проверит, так сказать, пробу снимет. Нет, так можно вот так будет. Что может было? Денис проверяет ловким движением руки. Закинул. Шибер там открыт, да, открыт. Вроде бы, да. Что-то тянет. Ну, бывает вот сразу, когда вот немножко так. Ну, это камин делался по закрытому типу. Он предназначался для стеклянной дверки. Сейчас функционирует более чем. Потому что некоторые говорят, что если открытый камин и стоит дверца, то, в принципе, он не работает и в таком режиме. Но мы специально вчера проверили. Главное для этого камина, чтобы было достаточно воздуха, и чтобы его не... То есть за лазерами можно не идти, да? Да, можно, в принципе, не идти, если они есть. Ну, там на карандашике таком есть. А, на карандашике. Ребята, приехали, огня нет, забрали огонь с собой, есть только дым оставить. Кто это огнем проверяет камин? Вот Дымом, да. Дым. А дым это уже охлажденное... Есть, посмотри. Вот сейчас дунуло. Сейчас дунуло, да. Это Денису осталось. Оттуда идет и сквознячок. В принципе, ребята... Дунул стопку. Да. Видите, я дул опять, видите? И малейшее движение, и он выскакивает. Но сейчас можно... Что сделать, ребят? Все, значит, не заканчивайте у тебя больше камин. Сейчас мы запустим огнем, и ничего не будет. Все. Огонь дает высокую температуру, что он усиливает тягу, и она возбуждается, и все получается отлично. Вот видите, ребят, ничего. Чисто. Чисто тает. Проводим руку. Чисто. Нет. А потом приедем Дениса камин проверим, да, ребят? Ну, если доедешь. Если надо, пишите ей в комментариях, приедем, проверим. Ребята, будем и провожать своих гродненских и коллег. Они сняли тест из камина, сказали, что все в порядке, сделали с ними классные селфи. Им еще долго ехать, не будем их и содержать. Скажем еще раз спасибо, что приехали. Передавайте своим гродненским братьям тоже, ребят, привет. Привет. И передайте привет всем белорусским печникам. Ребята, привет! Привет. Кто смотрит, обязательно и пишите в комментарии, и вы ходите с нами на контакты либо с Денисом, или со мной. Рады будем с вами дружить или сотрудничать. Да, кстати, на следующая встреча приезжай проверять печь-лестницу. Печь-лестницу. Сейчас очень будет интересный проект. И там будет, так сказать, целая Бригада. И они будут из Витебска, я не знаю, Из Бреста. из Бреста, Из Гомеля. из Гомеля. Короче, все ребята по одному человеку с области, да? Получается. Почти. А с Минска кто-нибудь будет? Или будут только приезжать? Приезжают, скорее всего, просто. Ну так, 5 человек. Как бы достаточно. Да. Как бы порвать объект. А больше не надо.
Все, ребят, будем и прожать. И спасибо, что Денис и приехал. Вот. Был это рад вас видеть. Вот. Я думаю, что постараюсь, не обещаю, но постараюсь к вам приехать, так как ты меня заинтриговал. Интересно и название «Печь и лестница», тем более это еще находится в лесу. Вот. Ну, думаю, что буду стараться. Все, ребят. Сегодня пятница, мы уже чистовую кладку сделали. Сейчас уже готовим под черновое перекрытие. Это для нашей полочки. Здесь вот она будет и лежать. Укутали все 2-сантиметровым супер силом. Вот. Это мы сделали. Также обернули нашу трубу фольгированным позатовым картоном. Вот. Ребята, мы уже нещадно порезали красавицу полочку. Вот она такая наша. Вот. Нам пришлось где-то раз ее 5 или 3. Уже 4. 4, да, где-то 3 уже заснимали. Подгоняли вот и под эти трубы. Сейчас мы уже, ребята, отторцевали заднюю часть, так как мы еще брали немножко с запасом. Как я говорил ранее, что мы не знали плоскости стен, то лучше нам было полочку заказать чуть больше, чтобы ее спокойненько отрезать и нам уже не волноваться за общие размеры. Ну, давайте посмотрим, как у нас получилось или нет. Ну что, Эдик, поднимай. Не получилось, немножко мы постарались, но это сделали. Сейчас нам останется сделать короб. Давайте чуть один сами подальше. Ну, мы еще сделаем много еще фоток, много-много, чтобы было лучше видно, как бы немножко отсвечивает. Согласитесь, полочка красивая. Вот. Довольно-таки тесно, немножко припылилась за то время, пока ждала, пока мы соберем камин. Вот. Сейчас еще осталось нам сделать коробочек. Ну, в принципе, все. Сейчас мы снимем и на силикон ее возьмем, а до этого мы промерим сейчас все уже размеры, чтобы все четко совпало. Выставим линии, будем брать вот на такой силикон прозрачный, это европейского образца. У заказчика был, вот он привез с Европы. Вот видите, он прозрачный и в прозрачном тюбике. Даже вот есть такая пимпа, чтобы уже шовчик так замазать, чип, аккуратненько так, ну, и он такой резиновый, да, немножко, ну да, мягенький такой. Ну все, ребята, сейчас смотрим. Ребята, мы уже сразу 5-6 уже отмерили полочку, вот как я говорил, что где-то собственно стена может прыгать, здесь получается 5 мм прыгнула, а там стена сантиметр. Нам вот пришлось вот немножко выдолбать такие уши в стене, чтобы отрегулировать полку. Эдик тем временем налаживает прозрачный силикон. Вот. Кстати, ребята, он без запаха, такой сладковатого запаха он. Вот. Поменьше, так. Ты край сильно таки не иди. Если полезет, будет беда. Мы же будем поднимать. Вот все, ребят, будем сейчас ставить полочку. Так, осторожно.
ошибаешься. Значит, надо ее поставить? Нет? Я резал нельзя. Ты можешь поставить, я зажать. Давай. Я держу. Так, надо получается. Заворачиваю. Больше сюда. Все? Все, ребят. Мы профессионалы в этом деле. Так, это уже не первая полочка. Цветочек тут ты не видел. Теперь выставляем размеры, пока не приклеился силикончик, чтобы можно было еще двигать. Ну все, ребята, мы закончили наш камин, приехали заказчики, и вместе с заказчиком мы уже растопили этот камин. Как видите, он горит уже прекрасно. Вот. Также маленький такой нюансик. Мы здесь приезжал к нам печник с Гродно. Вот. И сказал, что вот этой поддувальной щели или зазора будет и мало. Мы как бы еще и насылили здесь отверстие. Также еще взяли, как я говорил, с вытяжки поставили 2 гофры, завели вправо-влево. Вот, и получается там воздушный зазор мы поставили, и даже при закрытой дверце, вот и смотрите, ребят, я закрываю дверцу, закрываю снизу подачу воздуха, и все, видите, уже и камин тянет с вытяжки. Вот, и получается, он также попадает воздух в рамку и попадает между рамкой и кирпичом. Вот, видите, все наглухо закрыто, камин спокойно уже работает. Все, видите, здесь получается на закрыв, это на открыв. Вот так, вот, видите, сейчас он больше и разгорелся. Здесь мы немножко придавили, но все равно он работает. Вот, сделали красивое основание. Вот, основание красивое. И потом уже сделали, так сказать, тело камина и украсили его красивой короной в виде деревянной полочки. Она и сочетается очень изящно с нашими этими перемычками нижней и верхней. Вот. То, что у нас, ребята, все получилось и отлично. Наша такая интересная и познавательная командировка Ашмяны получилась с выездом на ура, так как мы и предварительно и заказали весь материал. Вот, а деревянную полочку, как вы видите выше, мы и заказали в нашем Пинске. Ее мы сделали под размеры нашего и камина, только немножко удлинили, а лишнее мы сзади все это дело обрезали. То, что я могу из минусов и плюсов выделить главное. Первый минус – это технический момент. Это у нас полетела болгарка, потом мы не купили, забыли купить и респираторы. Вот, ну, в принципе, 2 таких основных минуса. И из плюсов то, что мы посмотрели мир и показали себя. Вот, в принципе, и проявили свою, показали свою и возможность сделать, что у нас все и получилось на высшем уровне. То, что мы к выездным командировкам, в принципе, ребята готовы это делать, мы можем, как вы видели,
выше в наших роликах и, в принципе, в этом ролике. То, что все, ребята, если кому ролик понравился, ставьте такие красивые лайки, да. Еще главный минус, что да, хочется, конечно, домой, но ты берешь себя в руки, ставишь цель, делаешь ее и достигаешь, вот, и все, и завтра уже мы с Эдиком спокойно поедем домой, вот. Камин красиво горит, сейчас Эдик еще привяжет, подбросит, вот, и все. Наши заказчики приняли этот уже камин, все, отлично с ним. Сейчас мы с Эдиком еще есть немножко воды, да, губка мокрая. Вот такие колодочки у нас остались с этой деревянной полочки, ребят. Вот, это вот мы, получается, 5 из сантиметров только лишних обрезали, потому что плоскости стен и не совпадали. Вот он. Потом камин подсохнет, и заказчик его еще покроет лаком. Вот. Видишь, как сейчас открыли дверцу, немножко сквозняк пошел. Вот так тянет, да, хорошо. Сейчас же вам надо уже ехать, да? Не, Ну, сейчас. мы не спешим еще. Нет, все равно все идет. Да. Завтра рано. Вот и все равно работает. Если кому, ребята, понравился наш ролик и этот камин, можете смело к нам обращаться, заказывать. Мы готовы выехать к вам, только предварительно с нами и свяжитесь. Мы все с вами и согласуем, все детали, нюансы, и в процессе коллаборации получится такой интересный, красивый камин. Ну, на этом будем заканчивать свой ролик о поездке в Ашмяны на такой прекрасной и хорошей ноте. Все, ребят, всем пока и до новых встреч. До свидания.
мы еще заехали вот на такое интересное место. Литовка. Вот еще дождь начался. И тут такая интересная экспозиция. Остановочка сделана. Вот такая красивая мусорница. И вот видите, что еще. Написано здесь. Разрывается типа сердце у ангелов. Тут была битва очень великая. Наверное, возлюбленный потерял свою любимую. Видите, как получается, ребят. Но мы идем вот на такую вот возвышенность, на которой стоит вот. Давайте по дорожке с вами пройдемся. Вот. Побегим. Тын-тын-тын-тын-тын-тын. Такие кольца. Как красиво тут. Вот такое озеро. Да, тут, наверное, и вправду была очень великая битва. Видите, как тут красиво. Ух ты, видите, как дракон нанизан на пику. И она еще с подсветкой, я получаю. Да. Видите, как тут культурно красиво. Даже уже обсыпалась это немножко. Да? Обсыпалась там, да, немножко? Водопадик такой. Давайте я чуть дальше отойду, ребят, сфоткаю для вас. Покажу, как красиво тут. Водопадики сделаны, все классно. Вот, красиво. Ну идемте туда, пройдем с вами, посмотрим, что там есть. Я думаю, снимать можно. Эти, как думаешь, можно снимать? Вот такой водопад, замки, пруд. Ну, думаю, летом здесь красиво. Такие булаганы положили. Стесали бы трохи. Купаться запрещено. Вот, прям по дорожке идем. Ну да, булаганы такие. Пока не стешутся. Вот такой домик детский для детей. Вот. Если что, можно деткам гуляться. Вот. Грибница такая. Вот. Тут вообще сказочное место. Да, сказочное место. Всего так интересного много. Ух ты, кто-то пытался сюда заехать, да и не заехал. Или заезжать можно? По этой грязюке. А с той стороны обойти можно? Эти кое сказочные. Ну, может, чье-то вообще? Поместье. Поместье. Да ну, пошли. Видите, как тут, ребят, красиво. Крыша. Вот такая. Интересная. Ребята, я думал, это какое-то кафе придорожное, но это такой дом красивый. Вот. Как тут классно.